песок, отдыхаю. И вдруг, знаешь, как сказать-то, ну, я по тропинке шел, правильно, ну, вдоль берега же так, ну, так, идет, и там, ну, самая, ну, роща здесь на берегу, тут такая классная березовая роща, там деревья разные березовые растут. И это самое, тропинку туда раз, заходит в березник туда, и, ну, так, я захожу, она в прошлом году 2 раза туда заходила. Я смотрю, между деревьями, ну, так бегают, суетятся что-то наши пацаны, ну, деревенские с этими, с городскими пацанами. Ну, те на лодках с той стороны из города приплывают сюда, к нам постоянно. У них мероприятия, как в субботу, они постоянно там у них. Ну, после указа этого алкогольного, помнишь, что попало? Понапридумывали, блин, тоже. Да ну, сделали, у них в городе сделали с 2 часов продажу спиртного, а он